будут кадровые изменения в украинском уряде? Нет, там все нормально, абсолютно удовлетворяет Сырский умеры, все, да, генеральную стратегию партии, даже если мы наблюдаем, что после ухода залужного у нас начались одни отступления, поражения, ни одной фактической победы, но у нас очень важно, что значит, действительно во время военного положения Главное – выполнять политику партии значит, нашего главнокомандующего Зеленского. И если Сырский полностью удовлетворяет значит, все хотелки его и Ермака, а то ни в коем случае он не будет никогда уволен, точно так же, как проявляет абсолютную лояльность Шмыгаль, который уже больше, чем кто-либо занимает пост премьер-министра. А вот если кто-то идет в оппозицию, начинает высказывать свои мысли, то будет сразу же ненароком уволен. поэтому сбылся мой прогноз, да, дорогие друзья, подписывайтесь на мой канал. Влад Росс, я заранее сказал, что Кубраков будет уволен еще где-то за месяц до того, как его уволили. Да, и, конечно же, те люди, которые идут в разрез значит, с политикой партии, конечно же, окончательно и бесповоротно могут быть лишены своей должности. Но в ближайшее время больших перестановок я не вижу. Наверное, все останется примерно так, как оно сейчас есть. Кто причетный до замаху на премьера Словачины Фицо? А я как раз рассматривал эту ситуацию. Там очень интересная ситуация. В дирекции экваториально, что бывает раз в жизни, Марс прошелся у него по Солнцу. Марс ⁇ это планета убийства, управляет у него восьмым домом гороскопа. Марс транзитный входит в его восьмой дом смерти, понимаете? Поэтому выжить ему сейчас будет крайне нереально, и я думаю, что все может закончиться плачевно для него. Ну, это просто какой-то фанатик, да, какой-то человек, который от себя сделал так, что рано или поздно он отомстит Фицу за все переживания словацкого народа. Ну и я думаю, что это тот самый случай, когда случался и с, значит, с лидером группы Битлз, да, Джона Ледона, просто подстрелили да, в Нью-Йорке и подстрелили. Примерно такая же у нас ситуация. Человек явно не был киллером, потому что киллеры стреляют в голову, они профессиональные убийцы, всегда контрольный выстрел делают в голову. Тут же было пять выстрелов, из них только три точных, и все они были как в тире в тело, да, тем более... Это этот человек, который, оказывается, у нас пишет там стихи там, или прозу, вот, тренировался, ему было дано табельное оружие, и он всегда ходил в тир, но он никоим образом никогда не был профессиональным киллером, да. Ну, прежде всего, это фактическое убийство, я думаю, что шансы у Фитца выжить очень малы, потому что все сходится к тому, что, ну, очень сложно при таких показателях в натальной карте, да, выжить, и более у него запрограммировано в жизни смерть от огнестрельного оружия либо от огня от пожара вот поэтому дорогие да, друзья заказывайте натальные карты рождения годовые соляры у меня ссылочка под описанием этого видео вы можете четко знать от чего вы можете в жизни умереть, или какое у вас профессиональное предназначение в вашей жизни ваших детей до да, переезда иммиграция какая страна вам больше всего может подходить да всегда к вашим услугам так вот учиться смерть от огнестрельного оружия, от убийства, либо просто его сожгут на костре, как бы если бы это было в Средневековье. Поэтому это всего лишь навсего получается, да, то есть фанатик какой-то, уже ужасный человек, просто его пристрелил, и к этому не имеет отношения ни украинская, ни российская разведка. Но больше всего потеряли, конечно, россияне. Они потеряли значит, свою страну Словакии вот сейчас, в любом случае, там Будет сейчас переворот, чуть ли не до гражданского противостояния сейчас все произойдет. И, и Пелегрине придется, это президент, наверное, который еще не коронован, придется ему переизбираться, вновь ввести какие-то парламентские выборы. В общем, там кошмар, катастрофа. Ну и ну, мы можем, можем только аплодировать, очередной враг Украины умер. Ну я так заранее говорю, умер. Хотя говорят, что он еще живой. Но, дорогие друзья, прям все склоняется к тому, что выжить ему мало шансов. Я могу сказать, что, скорее всего, он уже мозг умер, а просто ну, качают сердце там и так далее. где так. Чи будут замахи на высокопосадовцев свиту? Ну, есть два человека, которых э, очень подвержены опасности убийства. Во-первых, Зеленский. Дорогие друзья, на своем канале Влад Росс, я уже давно об этом говорю. Май и месяц самый опасный для Зеленского. И вот те люди, которые недавно хотели его ликвидировать, сейчас были схвачены. Да? То есть Самое близкое окружение, как оказалось, там чуть ли не начальник охраны самого Зеленского. Ну и самая опасная ситуация у Дональда Трампа. У него Нептун, символ убийства, вошел в дом убийства и смерти. Понимаете? Поэтому я бы вот за жизнь Дональда Трампа до 5 ноября, вот до, до выборов, не дал бы ломаного гроша. Потому что не хотят американцы терять миллионы денег, там их корпорации, там все эти значит, Рокфеллеры, да, которые там имеют очень массу влияния, они боятся, страх боятся приход к власти значит, Трампа, иначе это может означать их банкротство, их больших компаний там, далее. Там, Единственный ненормальный, который хочет, чтобы Трамп пришел к власти, это Илон Маск. Но, вы понимаете, человек сам говорит, что он немножко не того, то есть он ну, он действительно аутист, вот, поэтому ну, только аутисты, наверное, могут приветствовать приход Дональда Трампа, потому что никто не знает, что может быть. А я могу вам сказать, что в любой момент может быть ядерно-атомная война, вот, потому что э, ну, он может довести до, до чего угодно, до цигундера, я бы так сказал, нашу землю, вместе с московскими людьми, да, типа чекистов там и так далее. Дай бог, чтобы они побыстрее ушли от власти. Поэтому эти две, две кандидатуры, которые могут быть уничтожены, да, Зеленский и Трамп, ну дай бог, что Зеленский уже сделал все для того, чтобы быть очень внимательным к своим передвижениям в мае-июне месяце. Поэтому, дорогие друзья, он поэтому отменил свои поездки в Испанию и Португалию, потому что там намечалось его убийство. Дорогие друзья. Вот я ему там, говорят, что смотрит наш президент вот, Влада Росса. А Вы тоже смотрите, дорогие друзья, подписывайтесь на мой канал и на, на, на мой телеграм-канал уже появился. Вот. И вот сейчас он действительно будет как можно меньше делать всякого рода поездок из Украины и на внутренних украинских делах. Чи будет смерть императора на РФ, про яку говорят тарологи? Но это как бы такая утка идет там типа кому-то нужна смерть двойника Путина, как мы видим, он прекрасно себя чувствует, да. Что-то он резко вырос по сравнению с Сидзимпеню. Вот если вот так наблюдать, вот как они встретились. Раньше настоящий Путин едва доставал до подбородка Сидзимпеню. Этот смотрится прям выше его глаз, его рост, понимаете, дорогие друзья. Это минимум 7 сантиметров выше. Причем, если старый Путин ходил на, на, этих своих высоких с каблуками туфлях, да, то этот вообще одевает низкие каблуки, при этом намного выше и выше глаз Сизинпиня, у которого рост 180 сантиметров. Можете себе представить, какой рост сейчас у этого двойника Путина? Выше, чем 170 сантиметров, где-то 173-174 Понимаете, материальный рост этого двойника. Вот. Поэтому я не думаю, что кто-то хочет уничтожить и убить двойника. Просто рано или поздно, когда произойдет переворот, да, в Москве скажут, что он уходит значит, <coughs> со своей должности, со своего поста. Да, и, конечно, кто-то перехватит свою власть. И я думаю, что очень многое может решаться в самой Москве. Да. Поэтому там мог, может быть что-то изменено. А смерть императора... Это больше, наверное, касается нашего лидера Владимира Зеленского, за которого идет действительно охота, и его хотят э, убить, да, больше, как, как никого. Ну, а самая супер-классная охрана в мире, она находится в Кремле, ФСО будет чтить своего императора, да, или двойника императора, и даже 120 миллионов долларов, которые вот сейчас... А, в общем, есть такой прайс, значит, за убийство Владимира Путина, я думаю, будет очень сложно реализовать. Нужно, наверное, миллиард. Вот только за миллиард, возможно, будет убить двойника Владимира Путина. Чи плануются теракты в Киеве найближчим часом? Нет, они все-таки хотят уничтожать ракетами, дронами, уничтожать дома, здания, прям какие-то теракты, кроме как против президента Зеленского, Буданова. И есть у них очень важная цель еще и малюк, да, вот они хотят уничтожить этих трех людей, кроме как на них, а больше особых терактов быть не может. Единственное, что они будут пытаться и дальше самые красивые здания, там, центр Киева, центр Харькова, центр Одессы, да, уничтожать и дальше. Я не удивлюсь, если специально будет примитивно направлена какая-то ракета, например, на театр оперы и балета в Одессе, понимаете. Если будет уничтожена, я не знаю, там, Майдан незалежности, да, с нашей статуей. То есть враг будет пытаться уничтожить символы и атрибутики независимости нашей страны. Поэтому вот такой террор может продолжаться. Ну и самое главное, они хотят уничтожать, сейчас превращать в бетонную пыль Харькова. И главная задача – изгнать двух миллиона населения Харькова. Ну, говорят, что сейчас Харькове осталось больше чем миллион, миллион двести. Вот такое население из Харькова, его заморозить и все это сделать к осени, чтобы Украина подписала капитуляцию, когда начнется отопительный сезон, чтобы Харьков превратился как бы, в ледяной город будут найближчим часом теракты в РФ? Да, ну тут очень интересная ситуация. Я не согласен с тем, что в Белгороде они взорвали сами дома. Это все-таки был фаб, неосторожно выпущенный. Не, а, нет, это все-таки не рязанский сахар, не рязанский подрыв. А, ну, это в очередной раз можно смотреть, как, насколько тяп у них все получается, в том числе, как они направляют свои фабы. Да, точно. Иногда крылышки не срабатывают этих ракет, и они летят по тем же городам, значит, где они и находятся, эти самолеты, поэтому тут такая ситуация. Терактов особых в Российской Федерации сейчас не будет. Благодаря американцам Теперь они все знают, где передвигается ИГИЛ Российской Федерации. Ну и сейчас опять за кулис встречались Бернс вместе с Нарышкиными. Опять начинают они вести сепаратные переговоры против Украины. Ну и самое главное, что мы до сих пор не можем бить по их значит, стране, по их по, значит, американским оружиям. Поэтому было обидно, когда в Харьковской области приблизилось 50 тысяч человек а мы не можем по ним нанести удар химарсами или атакамсами, потому что нам запрещено стрелять по территории Российской Федерации, даже если это в двух километрах или в километре от э, Украины, да, уничтожать их, наших врагов. Ну, вроде бы Блинкин эту снял, как ситуацию, и он уже говорит, что на наше усмотрение мы можем наносить удар по врагу, там, или... Но ну, лучше не наносить все равно вот в данной вот такой вот ситуации. Поэтому э, не будет сейчас терактов в Российской Федерации в ближайшее время. Сложности с терактами у них могут происходить осенью, особенно когда будет затмение лунное и солнечное. Что принес ⁇ визит Путина в Китай. Ну, что, что можно сказать об этом визите? Они, конечно, скушают пекинскую утку да, выпьют китайскую водку, поговорят ни о чем, дорогие друзья. Это всего лишь навсего визит вежливости, да, ты выиграл выборы фейковые, да, 17 марта. Первая страна, куда ты должен, должен приехать с международным визитом, это, значит, должны быть твои, как бы, как бы самые близкие люди, да, то есть ты должен получить ярлык на княжение, можно так сказать, у Золотой Орды, и ныне это Китай. Поэтому <laughs> понятно, что, в общем, ни о чем это абсолютно приезд, ни о чем они там особо не договорятся. Я заметил, что Шойгу до сих пор сидит рядом с двойником Путиным на встрече с Синзиньпинем. Это говорит о том, что э, никакая полная отставка не произошла его, ничего ему в ближайшее время не грозит посадка в тюрьму. Тем более, можно так сказать, что даже Шойгу укрепил свои позиции. Вот все, меня могут сейчас камнями закидать, но это никакая не пенсия окончательно. А просто Шойгу потрясающий абсолютно политик. Он всегда на любом своем месте найдет себя. Вспомним, дорогие друзья, что в свое время он руководил МЧС, и там тоже имел огромную популярность, и был наверное, самым любимым значит, политиком в России после Путина под номером два. Поэтому он даже здесь не, не затерялся. Если он опять сидел по правую руку от двойника Путина на встрече с Сизимпинем, значит, не все так плохо у него в карьере. Но и самое главное, что на, в самом углу приема значит, стола, где встречались с Сизимпинем, значит, российская руководство, да, в самом углу сидел министр обороны, значит, новый, новый министр обороны, обороны Белоусов, прям как будто бы, ну, ну, то есть так отстраненно, что он вообще человек никто, мошка и просто всего лишь тот человек, который назначил делать аудит. Поэтому, видите, с точки зрения и подачи себя Китаю, они показали, что Шойгу это все, это супер классный менеджер, который самый главный, потому что по правую руку сидит от Путина вместе с Лавровым. А, значит, вот этот Белоусов, нов, назначенный министр обороны, ничего не решает. Он всего лишь навсего, значит, тот человек, который считает деньги, ну и, в общем, ничего не значащая фигура. Вот, по крайней мере, так показали из расстановку. А поэтому Сергей Кужегетович опять что-то там нашаманил, и, значит, списывать его не стоит заранее. Да. Тем более хоронить. Вот многие ну, там соловьиные песни уже распевают, что до конца года его сердце может не выдержать. Я вот против этого, дорогие друзья, абсолютно шайгу еще себя найдет. Обовязково подписывайтесь на канал, адже незабаром на вас ждет еще больше эксклюзивных интервью от наиболее известных экспертов Украины и мира.